Всем доброго дня! Сегодня я решил немного апгрейдить свой ноутбук Lenovo IdeaPad Gaming 3. В каком плане апгрейдить? Добавить оперативной памяти, 8 гигабайт я купил, и жесткий диск, вот такой, 1 терабайт. И в чем сложность? Там нужно было докупить с Алиэкспресса переходник SATA 3 для того, чтобы установить такой жесткий диск. Я его купил. Сейчас я вам его тоже покажу. Вот он у нас пришел. Сейчас я буду все это дело распаковывать. Что ж, открыл я этот жесткий диск на терабайт. Вот такой переходник SATA, который я заказал с Алиэкспресса для того, чтобы вот так вот его соединить. И вот эту часть нам нужно будет подключить уже непосредственно к ноутбуку шлейф. Сейчас будем делать. Итак, начинаем разбирать наш ноутбук Lenovo IdeaPad Gaming 3. Берем вот такую отверточку. Вот такой вот у меня набор. Еще из набора то, что нам может подойти, насадку. У нас есть по периметру и в центре шурупа, выкручиваем их, кладем в стороночку, чтобы не потерять. Все, мы готовы извлекать эту крышку. Все, я открутил. Сейчас будем пробовать. Как же нам это сделать? Сейчас попробуем насадочкой подковырнуть просто эту крышку. Я понимаю, что нужен инструмент какой-то, но я буду подручными средствами только пользоваться. Попробуем просто обычной пластиковой картой поддеть. Вот здесь вот с краешку просто можно рукой отогнуть эту пластину, а потом уже просто поддевать чем-нибудь потихонечку.
Все, сняли крышку. Так, все просто, грубо говоря, одной пластиной можно снять и руками. Далее, что мы здесь можем наблюдать? Вот, собственно, место, куда мы будем вставлять наш жесткий диск. Вот так вот мы его вставим. Сюда шлейф. И нужно будет вот сюда добавить оперативную память. Ну что, господа, продолжаем. После вскрытия первое, что нужно сделать, это вот у нас аккумуляторная батарея, нам нужно ее отключить. Отключать мы ее будем с помощью шлейфа. Мы будем его отсоединять. Вот у нас вот этот шлейф, мы его можем просто ноготочком и помогать отверткой, и таким образом мы его отключим. Все, шлейф для аккумуляторной батареи мы отключили. Вставляем оперативную память под углом. Под углом 45 градусов ставим и наклоняем ее, и она фиксируется. Изначально здесь была вот такая наклейка защитная. Клеим ее обратно. Она самоклеющаяся. Далее мы сейчас будем устанавливать жесткий диск. Для того, чтобы нам его подключить, здесь вот под этим устройством есть разъем для шлейфа. Мы откручиваем, чтобы был до туда доступ. Открутили. Извлекаем. И вот мы видим вот здесь вот разъем такой для шлейфа. Берем наш жесткий диск, берем SATA 3 переходник. Здесь вот есть такие разъемы. Смотрим, они должны совпасть. Как вставить вот этот шлейф вот сюда? Мы вставляем его вот синей стороной вверх, и потом черной штукой мы его фиксируем. Там она болтающаяся такая штука. Я сейчас все покажу. Ну, то есть, самое главное, что это синей стороной вверх, вот этой стороной вниз. Сейчас я буду удалять, ну как удалять, откручивать вот этот вот корпус, чтобы соединить его с жестким диском, и потом поставлю уже на место.
корпус жесткого диска крепится к ноутбуку 4 болтами. Скручиваем каждый. Вставляем в корпус жесткий диск. В комплекте с жестким диском должны были быть болтики для крепления вот сюда. Но их, к сожалению, не оказалось. Так бывает. Вот так бывает. У меня этих болтиков нету, к сожалению, но поставлю так, потом, если что, докуплю, я не знаю, эти болтики отдельно. И последний болтик. Все. Соединяем шлейф. Так вот мы его соединяем. Все, вставили. И черную защелку защелкнуть надо. Вот так вот. Все, готово. Все, оперативную память добавили. Жесткий диск поставили. Теперь мы обратно ставим шлейф от аккумуляторной батареи в материнской плате. Еще момент такой. Мы вот эту штуку с вами откручивали. Это SSD диск, который по умолчанию в ноутбуке был. Все, и закручиваем его обратно. И обратно шлейф от аккумуляторной батареи.
Все, шлиф установлен. Сейчас мы первым делом, наверное, попробуем его запустить. Потом уже прикрутить. Хотя давайте сразу прикрутим обратно панельку. Или мы вот так вот защелкнем, а потом уже закрутим. Давно я мечтал уже установить апгрейд в виде жесткого диска и оперативной памяти. Наконец-то этот день настал. Очень рад я этому. Сейчас мы проверим. Все работает хорошо. Все, ноутбук включился. Давайте посмотрим. А жесткого диска нету. Господа, продолжаем. Я посмотрел в проводнике. У нас есть только один диск, локальный диск C. Нам нужно добавить тот, который мы только что установили. Для этого мы переходим в раздел управления дисками. Управление. Управление дисками. Значит, как туда попасть, в этот раздел с управлением дисками? Нашел такую статью интересную. И здесь прям хорошо все написано. Вот у нас есть вот такая команда. Нам нужно в консоли, нажимаем Windows R. У нас появляется вот такое окно, командная строчка, где мы можем написать функцию. И, значит, нажимаем, пишем вот такую функцию, нажимаем ОК. У нас появляется вот такое окно. Здесь нам нужно выбрать управление дисками. Здесь у нас отображается как раз два диска. Вот. Диск 0, это тот, который я добавил. И диск 1. Когда я перешел в раздел управления дисками, у меня сразу появилось вот такое окно. Значит, чтобы диспетчер локальных дисков мог получить к нему доступ, надо инициализировать диск. Диск 0 как раз, тот, который мы добавили. Значит, здесь есть два варианта. Использовать указанный ниже стиль разделов для выбранных дисков. Основная загрузочная запись и таблица с GUID разделов. Я прочитал в этой статье, что нам нужно сделать. Вот здесь тоже написано, что если диск может быть не в сети, его нужно сделать, чтобы он был в сети. Нажимаем правой кнопочкой мыши, нажимаем кнопку в сети. Он у меня по умолчанию был в сети, поэтому мы продолжаем. Он у нас вот с такой черной полоской, как мы можем наблюдать, диск 0. И здесь написано, вот, следующий шаг — инициализировать диск как раз. Можно также, после того, как он появился в сети, нажать на него опять два раза. Или правой кнопочкой мыши, если через мышку. Нажимаем инициализировать диск. И здесь вот тоже такое окно появляется, как у меня. Здесь написано: выберите MBR для накопителя менее 2 терабайт, GPT для диска объемом более терабайт. У меня 1 терабайт, поэтому я выберу MBR. Первый пункт. Вот он у нас. MBR оставлю.
Далее, затем накопитель нужно отформатировать. Ну, давайте, нажимаем ОК. Вот он у нас инициализировался. Далее написано, нужно отформатировать его. Нажмите на черное пространство правой кнопкой мыши и создать простой том. Я нажимаю двумя пальцами на тачпад. Это все равно, что правой кнопочкой мыши. У нас появляется такое окно. Мастер создания простого тома. Далее. Указание размера тома. Далее. Букву можно выбрать. Нажмем далее. Форматировать. Выбираем файловую систему NTFS. Что у нас здесь по этому поводу пишут? Файловую систему NTFS. После форматирования пространство диска должно стать синего цвета и появиться надпись «Исправим». Ну, давайте. Нажимаем кнопку «Далее». Все, готово. Он у нас появился в статусе «Исправлен», основной раздел. Здесь открылся проводник с томом D, Delta. И все, появилась у нас папочка. Все отлично, все работает. Ну, здесь можно еще поменять букву, если вам не нравится. И так далее. Я ссылку, пожалуй, на эту статью тоже приложу. Полезная статья. Ну вот, господа, все у нас и получилось. Не забываем прикручивать болтики на заднюю панель. Сейчас я компьютер выключу и докручу их. Ну а вы не забудьте это сделать тоже. Всем большое спасибо за внимание. Хорошего дня. Так, ребята, как нам проверить, сколько у нас памяти? Мы должны перейти в диспетчер задач. Нажимаем Ctrl-Alt-Delete. У вас открывается окно. Нам нужно перейти в производительность. И здесь у нас будет пункт память слева. Мы видим, что у нас сейчас 16 гигабайт. И используется сколько? 4,7 из 15,4. Вот здесь более детальная информация. Используется, доступно и так далее. Скорость использована гнезд 2 из 2. Форм-фактор